Рада вас приветствовать на своем творческом канале о вязании крючком. Меня зовут Виктория. До Нового года осталось не так много времени, и хочу вам представить свой новый мастер-класс по изготовлению елочных игрушек в виде таких очаровательных гномиков. Хочу вам напомнить, что на моем канале уже есть несколько мастер-классов по созданию новогоднего декора из джута. Это отдельные видео, которые находятся в плейлисте «Новогодний декор». Все эти изделия вы сейчас видите на экране. Теперь еще к ним можно добавить будет гномиков и создать целый набор новогодних украшений. Их можно использовать как в качестве елочных игрушек, так и для составления всевозможных гирлянд. А также данные украшения могут стать подарком родным, близким и друзьям. Итак, возвращаемся к нашим гномикам. Основа связана из джута. Шапочка из обычной пряжи крючком с имитацией английской резинки, как при вязании спицами. Также хочу напомнить, что у меня на канале уже есть видео по вязанию парных гномиков мальчика и девочки из джута и плюшевой пряжи, но большего размера. А такой малыш может стать дополнением семейства гномиков и занять свое место вместе с ними под елочкой. Ссылки на все эти мастер-классы оставлю в описании под видео. Инструменты и материалы, необходимые для создания гномиков. Двухниточный джутовый шпагат плотностью 1100 текс толщиной около 2 мм. И само основание гномика и шапочку буду вязать крючком номер 4. Для шапочки понадобится обычная пряжа, неважно какая, шерсть, полушерсть, акрил, толщина нити 1-2 мм. Свою пряжу покупала давно, это полушерсть и, если не ошибаюсь, по-моему, торговая марка Пехорка. В качестве наполнителя основания буду использовать холофайбер, можно также применить синдипон или какой-либо другой наполнитель. Для помпона буду использовать пряжу Alize Softy, также можно применить готовый помпон. Для бороды мне больше всего нравится длинноворсовый мех, он выглядит очень реалистично. Он продается в магазинах тканей, также можно найти в магазинах для творчества и рукоделия. Как альтернативу можно использовать шерсть для валяния или пряжу Alize Softy. Для носика буду использовать фоамиран бежевого цвета. Также можно применить любую трикотажную ткань в таком оттенке. Для создания украшения шапочки искусственные веточки хвои, металлизированные листики, ягодки, натуральные желуди. Люблю компоновать и создавать из таких материалов украшения. Но если вы не хотите заморачиваться, можно просто использовать пришивные пуговки, всевозможные сердечки или другой деревянный декор, который также продается в магазинах для творчества и рукоделия. А 2 черные бусинки мне понадобятся в качестве глазок. Еще также будут необходимы ножницы, мерная лента и иголка с ниткой. Начинаем вязание основания с кольца амигуруми. Делаем первую петлю подъема и провязываем в него 6 столбиков без накида. После каждого провязанного столбика подтягиваем рабочую нить и тем самым петлю на крючке. Пересчитаем столбики по звеньям косички, их должно быть 6. Стягиваем кольцо за свободный конец нити. Далее будем вязать по спирали без замыкания каждого ряда. Для этого необходимо ввести крючок под обе дужки косички первого столбика. Если это затруднительно сделать, можно помочь себе крючком меньшего размера. Во втором ряду в каждую петлю первого ряда нам необходимо провязать по 2 столбика без накида. Чтобы в дальнейшем не запутаться с началом ряда, на первый провязанный столбик во втором ряду ставим маркер.
Свободный конец нити сразу будем ввязывать в изделие. И далее также по кругу удваиваем каждый столбик до маркера. Провязали второй ряд, в итоге у нас должно получиться 12 столбиков без накида. В третьем ряду будем чередовать следующим образом: один одиночный столбик, одно удвоение, и так до конца ряда. Провязываем первый столбик третьего ряда, он будет одиночным, и ставим на него маркер. В следующую петлю второго ряда делаем прибавку, то есть провязываем 2 столбика без накида. В следующую петлю снова одиночный столбик, и за ним опять прибавка, 2 столбика без накида в одну петлю основания. Одиночный и снова прибавка. И так вяжем до маркера, то есть до конца третьего ряда. Довязали третий ряд до конца, и у нас должно получиться по кругу 18 столбиков. Все верно, и на этом прибавок больше делать не будем. Далее будем продолжать вязать по спирали без прибавок, формируя стеночки. В каждую петлю предыдущего ряда будем всегда вязать теперь по одному столбику без накида. Провяжем еще один ряд по кругу вместе. Итак, наши стеночки начинают формироваться и заворачиваться вовнутрь. Нам необходимо вывернуть вязание лицевой стороной наружу.
Продолжим далее вязание таким же образом самостоятельно. В итоге я провязала 8 рядов стеночек без прибавок. Далее для формирования конуса будем делать убавки. Но для этого сначала расправим стеночки и наполним уже имеющуюся часть основания холофайбером. Далее будет идти корпус на сужение, поэтому это сделать будет не очень удобно. В последнем ряду с прибавками мы их делали через одну петлю, то есть провязывали один одиночный столбик, одна прибавка. По такому же принципу будем делать первые убавки. Провязывать один одиночный столбик и делать одну убавку. Для убавки вводим крючок в одну петлю основания. Захватываем рабочую нить и вытягиваем ее, но не провязываем. Точно так же поступаем и со следующей петлей. Затем одним движением провязываем все петли на крючке. Далее вяжем обычный одиночный столбик. Обращаю ваше внимание, после убавки необходимо хорошо подтягивать петлю на крючке, иначе между петлями образуется отверстие. Ставим маркер на первую убавку. Итак, продолжаем далее до конца ряда чередовать одну убавку с одним одиночным столбиком. Далее продолжим до маркера самостоятельно. Провязав один ряд с убавками, нам необходимо далее провязать 2 ряда без убавок. То есть в каждую петлю основания вяжем по одному столбику без накида. Провяжем самостоятельно эти 2 ряда. Итак, вот наш ряд с убавками и далее 2 ряда без убавок. Теперь по кругу у нас должно остаться 12 столбиков без накида. Дополняем холофайбер, расправляем стеночки вязания и далее будем делать следующий ряд с убавками. Для удобства в этом ряду будем делать убавки, провязывая их не за обе стеночки косички, а только за переднюю полупетлю. Теперь у нас не будет одиночных столбиков, а будут лишь одни убавки. Из 12 столбиков без накида нам необходимо сделать 6. Делаем первую убавку и переставляем маркер.
Снова расправляем вязание, слегка вытягиваем и придаем нужную форму. Далее провяжем по кругу один ряд без убавок, 6 столбиков без накида. Их тоже удобнее вязать за переднюю стенку косички. На этом этапе уже можно обрезать рабочую нить, оставив свободный конец для формирования петельки, для подвешивания игрушки, а также для ее закрепления. Одним движением, захватив петлю на противоположной стороне, можно стянуть верхний край. Приступаем к вязанию шапочки. Вязать мы ее будем не совсем привычным способом. Не по кругу, как обычно, а продольными рядами. Как уже говорила ранее, особого значения нет, из какой пряжи вы будете вязать шапочку. Главное, чтобы это была не сильно объемная толстая пряжа. Толщина нити должна составлять не более 2 мм. Нам необходимо набрать цепочку из воздушных петель, равную длине нашего основания. Сама шапочка, конечно, будет располагаться выше, примерно со средины основания, но нам необходимо, чтобы где-то 1/3 ее часть приходилась на макушку для формирования так называемого колпачка. И как уже сказала ранее, вязать мы будем продольными рядами. Набранное количество петель нам необходимо разделить на 3 части. Первая часть у нас будет основная, вторая идти на сужение, а третья на формирование макушки. Если количество ваших петель ровным счетом на 3 части не делится, ничего страшного. В одной из частей может быть на одну больше или меньше петель. Например, у меня получилось 22 петли. В первой части у меня будет 8 петель, в остальных двух по 7 петель. Первую часть петель мы всегда будем провязывать одинаково, а вторую и третью чередовать, длинный ряд с укороченным рядом. И таким образом будет формироваться наша макушка. Думаю, далее в процессе вязания будет все более понятно. Делаем одну петлю подъема и начинаем вязание во вторую петлю от крючка. Да, еще забыла сказать, что первую часть петель мы будем вязать одним узором, вторую и третью другим. Делаем накид, вводим крючок в петлю основания и захватываем рабочую нить. Протягиваем ее сначала через петлю основания, а затем через накид и петлю на крючке. Это будет делать удобнее следующим образом, придерживая левой рукой накид и петлю. Продолжаем делать те же действия. Снова вводим крючок в следующую петлю основания, протягиваем через нее рабочую нить, а затем через накид и петлю на крючке. Таким образом я провязываю первую часть петель. У меня их 8.
Вторую и третью часть петель провязываем одинаково соединительными столбиками. Для этого вводим крючок, захватываем рабочую нить, протягиваем ее сквозь петлю основания и сквозь петлю на крючке. Старайтесь вязать эти петли свободно, иначе в последующих рядах будут сложности с их провязыванием. Таким образом вяжем до конца ряда. Делаем одну петлю подъема и разворачиваем вязание. Все последующие ряды будем вязать за дальнюю стенку косички. Вот наша верхняя косичка. Вводим крючок в центр косички и захватываем дальнюю полупетлю. Помним о том, что изнаночный ряд мы вяжем в обратном порядке. Сначала провязываем третью часть петель, затем вторую и первую. Третью и вторую часть снова вяжем соединительными столбиками, только за дальнюю стенку косички. Стараемся сильно петли не затягивать, вяжем посвободнее. Чтобы не запутаться между частями петель, можно каждый раз ставить маркер, либо считать петли. Я отсчитываю от края 8 петель, это наша первая часть, и смотрю, сколько петель во второй части мне осталось провязать. Вторую часть вяжем также за дальнюю стенку косички. Это тоже соединительные петли, но с накидом. Для удобства вязания не забываем придерживать левой рукой петлю с накидом. Закончили вязание первого изнаночного ряда. Делаем воздушную петлю подъема и разворачиваем вязание на второй ряд. Снова таким же образом вяжем первую часть петель второго лицевого ряда. Соединительные столбики с накидом за дальнюю стенку косички. Провязывая первую часть петель, напоминаю, у меня их 8. Все четные ряды у нас будут укороченные. В них мы будем провязывать только первую и вторую часть петель.
Это касается и лицевого, и изнаночного четного ряда. Вторая часть у меня составляет 7 петель. Провязываю их просто соединительными столбиками за дальнюю стенку косички. Третью часть петель я в данном случае не провязываю. Делаю петлю подъема и разворачиваю вязание. Вяжу вторую часть изнаночного ряда соединительными столбиками. Провязываю 7 петель. Первую часть петель, завершая ряд, вяжу соединительными столбиками с накидом, тоже за дальнюю стенку косички. Будьте внимательны при провязывании последней петли ряда. Иногда петля подъема ее слегка перекрывает. Отодвигаем петлю подъема и провязываем последнюю петлю. Далее будем вязать третий лицевой ряд. Все нечетные ряды у нас длинные. В четных рядах и в изнаночных, и в лицевых все петли провязываем до конца. И так далее будем чередовать. Нечетный длинный ряд с четным укороченным. Провяжу еще один ряд и покажу, как сделать переход между второй и третьей частью. Провязываем заключительную петлю второй части. Она тоже слегка прячется за петлей подъема. И далее вяжем следующий соединительный столбик в первую петлю третьей части. Также за дальнюю стенку косички. Довяжем таким же образом третью часть самостоятельно. Делаем петлю подъема, разворачиваем вязание и вяжем третий изнаночный ряд. Как и прежде, провяжем третью и вторую часть соединительными столбиками и первую часть соединительными столбиками с накидом.
Таким образом, получается у нас первая часть самая широкая и имитирует английскую резинку. Вторая часть образует сужение шапочки и третья формирование самой макушки. По такому же принципу продолжим далее вязание самостоятельно до нужного объема шапочки. Таким образом у меня получилось 15 рядов. У вас может быть другое количество в зависимости от толщины вашей пряжи и плотности вязания. Мы начинали вязание с длинного ряда и заканчивать тоже необходимо длинным рядом. Примеряем еще раз и приступаем к сшиванию. Внимательно посмотрим на одну и на вторую сторону изделия, где более видны переходы, та сторона и будет изнаночной. Шов проходить будет по изнаночной стороне, а лицевая сторона будет располагаться внутри. Сшивание будем выполнять соединительными столбиками, захватывая крайние полупетли с одной и с другой стороны. Захватываем крайнюю полупетлю с одной стороны изделия, затем с другой стороны, протягивая сквозь них рабочую нить и затем протягиваем сквозь петлю на крючке. И так продолжаем далее до самой макушки. Макушку удобнее сшивать иглой. Можно в принципе и сам шов было сделать с помощью иглы. Фиксируем рабочую нить, протянув ее в крайнюю петлю. Далее стягиваем макушку, подхватывая выступающие петли. Стягиваем так, чтобы не осталось отверстия, и фиксируем нить при помощи узелка. Для надежности связываю два края нити и обрезаю ненужную часть. Выворачиваем шапочку на лицевую сторону и примеряем еще раз. Если необходима петелька для подвешивания, формируем ее и закрепляем нить.
Продеваем ее в верхней части, в том месте, где располагается шов. При этом не забываем, что в самом верху будет располагаться помпон. Помпон я сделала из пушистой пряжи Alize Softy. Также в продаже есть готовые помпоны. У меня такие были, но немного меньшего размера. Данный помпон можно как связать крючком, так и просто скрутить из пряжи. Для фиксации нитей можно аккуратно прошить его. Для бороды предпочитаю длинноворсовый мех. Уж очень реалистично выглядит он. Отрезаем необходимый фрагмент очень аккуратно по подложке, не затрагивая ворс. Если вдруг такой мех найти не сможете, бороду также можно сделать из пряжи Alize Softy. Сматываем ее, фиксируем в верхней части и разрезаем в нижней. Для придания формы бороде скругляю ее нижние края. Эти фрагменты не выбрасываю, буду их использовать для создания усиков. Для носика вырезаю овал из фоамирана размерами примерно 3 на 2 сантиметра. Слегка вытягиваю его, придавая выпуклую форму. Далее прошиваю по кругу, наполняю холофайбером и стягиваю. Получается такой миниатюрный носик. Как уже говорила ранее, фоамиран можно заменить любой подходящей по цвету тканью, желательно трикотажной. Все примеряю и буду фиксировать с помощью термоклея. Также можно использовать любой другой клей, подходящий для ткани, типа Момент Кристалл. Для создания брошки у меня есть маленький фрагмент фетра, на него буду приклеивать все остальные детали. Сначала плоские детали по типу веточек, листиков, затем более объемные, тычинки и миниатюрный желудь. Приступаю к склеиванию всех деталей и покажу, что у меня получилось. В итоге вот такие малыши у меня вышли. Высота их 15 сантиметров, вместе с бородой 17. В первую очередь я к основанию приклеила бороду, с таким расчетом, чтобы на 1 сантиметр она заходила под шапочку. Далее приклеила носик, затем усики и глазки. Далее саму шапочку тоже приклеила по контуру, слегка приподняв ее в области глазок. И в последнюю очередь прикрепила уже готовую брошку. При желании еще можно сделать стежки белой ниткой, имитирующие заплатку. Еще хочу показать вам новогодний веночек, который сделала в прошлом году для себя. Очень люблю такое классическое сочетание цветов. Акцент веночку придает именно этот гномик. Вязала его по своему прошлогоднему мастер-классу по изготовлению парных гномиков, только из более тонкого джута, и добавила еще ножки. Сама люблю вдохновляться работами других мастеров, возможно, этот веночек вдохновит и вас на создание своих шедевров.
И, кстати, насчет гномиков, и такого малыша можно также использовать для декора веночка. Сам веночек изготовлен из джута. Основа вырезана из картона и обвязана джутовым шпагатом. Скоро на канале появится мастер-класс по такому веночку. Он и сам уже гармонично смотрится даже без декора. Мне нравится универсальность этого веночка. Его можно лишь частично задекорировать, остальную часть оставить в первозданном виде, а также сделать декор съемным и, например, использовать даже в качестве пасхального веночка. А вы, пожалуйста, в комментариях напишите свое мнение. Нужна лишь вязаная основа веночка, либо и процесс изготовления самого декора. На этом мастер-класс подходит к завершению. Надеюсь, эти гномики вам понравятся так же, как и мне. Делитесь также в комментариях, вязали ли вы ранее другие новогодние украшения из джута по моим мастер-классам. Также будет очень приятно увидеть ваши отметки в публикациях. Не забывайте, пожалуйста, о том, что ваша обратная связь – мой стимул для дальнейших творческих свершений. Спасибо за внимание и до скорых встреч в новых новогодних мастер-классах.